Быстро, слаженно по команде. Первыми на борт поднялись опытные спасатели и наглядно показали технику правильного спуска с вертолета. Сотрудники службы спасения обязательно весной и осенью проходят вот такие учения беспарашютного десантирования. Прямо сейчас спасатели спускаются по сброшенной веревке вниз с высоты 40 метров. Вторым рейсом отправились отрабатывать спуски новички. Это те спасатели, которые были наняты совсем недавно. И для них это первые учения. Всего это свыше 30 человек. Среди них и Вальтер Васильев. Пришел в службу спасения 4 месяца назад. Раньше работал тренером по настольному теннису в ДЮСШ. Эмоции необъяснимые. Первое впечатление отличное. Самое трудное – это преодоление страха. Справился отлично. Хорошо. Собой доволен. Сначала спасатели загружаются в вертолет, крепят себя специальным тросом, который может выдерживать до нескольких сотен килограммов. На тренировке спасатели в первую очередь отрабатывают командное взаимодействие. Помимо этого, особое внимание уделяется правильности выполнения спуска. Спасатель должен знать правильно, как спускаться с вертолета, как приземляться на ноги, все, чтобы правильно все было отработано. Эвакуация людей происходит в любое время года. Территории в Якутии большие и много труднодоступных мест, куда можно добраться только при помощи авиации. Не всегда есть возможность осуществить посадку вертолета и высадить спасателей. Приходится работать с применением беспарашютного десантирования. Поэтому от согласованности и навыков спасателей напрямую зависит исход спасательной ситуации. Особенно охотники, они иной раз бывают на ледовом плену, и мы их эвакуируем беспарашютным десантированием, так как там вертолету невозможно садиться. По словам специалистов, в этом году в Якутии ожидается тяжелая паводковая ситуация в связи с обильными снежными осадками. Поэтому уже сейчас сотрудники службы спасения активно готовятся к весеннему половодью. Ведь тяжело в учении, легко в бою. Светлана Амосова, Григорий Хлопков, Кильдямцы.